Жаламан Шаршенбеков, Кыргызстан, приглашается на арену. В этом году выступал на чемпионате Азии, был вторым. На чемпионате мира до 23 лет в прошлом году также второе место. На чемпионате Азии первым был до 23 лет в 2019 году. На чемпионате мира по взрослым весовой до 55 килограммов второе место в 2018 году. И также второе место по юниорам в 2017 году. И Степан Маранян, чемпион мира 2018 года, чемпион Европы 2019 года, бронзовый призер чемпионата мира в Париже 2017 года и серебряный призер чемпионата мира в Нур-Султане 2019 года, 91 года рождения этот парень. Планировал Степан поехать и на Олимпийские игры 2016 года, но не получилось. А сейчас все двери открыты. Степан первый номер сборной в данной весовой категории, равных ему у нас нет. Так что болеем, переживаем за этого парня. Представляющего не только Россию, но и также, в частности, Краснодарский край, Динской район. Схватка начинается. Жаламан Шаршенбеков очень молодой спортсмен, амбициозный. И, конечно, будет стараться проявлять все свои амбиции здесь, на ковре. Ну, а Степан с высоты своего опыта должен показать, кто есть кто. Все-таки первый номер Степан не только в сборной России, но и в мире в этом весе. Лидер и главный претендент на победу на Олимпийских играх в Токио. Мы все ждем от него именно победы. Пока пытается Шаршенбеков прессинговать, но грамотно встречает Степан Маранян своего оппонента. Активный прессинг. И 1 балл уходит Мараняну, ставят в партер Шаршенбекова. Маранян очень здорово бросает из партера. Видно, что, кстати, набрал Степан мощи в этой весовой категории. И, конечно, это сказалось на выступлениях. Есть захват от Степана. Так, и накат. Нет, пока не получается. И вот есть, в другую сторону сумел Степан сделать накат. 2 балла он заработал. Еще одна попытка накатить. Нет, не вышла. Счет 3-0. Схватка возобновляется в центре. И вот посмотрите, как пошел Шаршенбеков вперед. Понимает, что нужно прессинговать. Попытался сейчас зайти через корпус, но не вышло. Степан оказался готов и встретил. Здорово. Есть выталкивание, 1 балл, по идее. Да, есть балл Степану.
4-0. Первый период завершен. Ну и давайте поговорим о турнирном пути. Степан начал этот турнир со стадии 1/8. Одолел там венгра 9-0. Затем в четвертьфинале одолел представителя Израиля 8-0. После этого в полуфинале 8-3 Кристиана Фриса из Сербии. И, соответственно, вышел в финал. Что касается Шаршенбекова, он начал со стадии также 1/8 финала. Там боролся с Максимом Кажарским, 8-0 выиграл. После этого в четвертьфинале 8-0 выиграл Виктора Чабану из Молдавии. После этого в полуфинале 5-1 обыграл Ахмета Юара. То есть 1 балл всего отдал. Степан отдал 3. Ну вот сейчас Степан ведет со счетом 4-0. Очень комфортное преимущество. Но если 4 балла еще набрать, то будет досрочная победа. Степан понимает, что нужно сейчас прессинговать. Попытка прохода через корпус снова от Шаршенбекова. И контратакует Степан Маранян. Выталкивает Шаршенбеков за пределы ковра. 1 балл. Ему уходит. 4-1 становится счет. Неплохо готов функционально Шаршенбеков, но Степана просто так не возьмешь. Степан слишком долго и упорно шел к своей цели – попасть на Олимпийские игры. 4 года уже. Вот 1 балл дают Шаршенбекову и ставят в партер Мараняна. 4-2. Если у Шаршенбекова получится выполнить техническое действие, то по последнему приему именно он будет впереди. По последнему действию. Вот пытается взять захват. Есть захват от Шаршенбекова. Попытка накатить. Пробует в разные стороны. И вот уже поднимает. Есть накат. Нет. Не доводит. Вот сейчас довел. 4-4. И по последнему действию уже ведет Шаршенбеков. И еще пытается дожать Шаршенбеков. Вот это да, страсти накаляются. 4-4. Степану нужно идти в атаку. Но при этом, посмотрите, Шаршенбеков сам прессингует. Не ушел в защиту. Попытка сейчас от Степана пройти через корпус. Не получилось. Сбрасывает захват Шаршенбеков. Снова от Степана Мараняна. Да, к большому сожалению для нас, для болельщиков сборной России,
Степан Маранян терпит поражение по последнему действию. Шершенбеков Желайман одерживает победу. Поздравляем его в любом случае. Выиграл заслуженно. Тут спору нет. Браво! Очень молодой, перспективный парень и действительно удивил сегодня. Боролся очень здорово с самого начала. Прессинговал, атаковал и не сдавался. Причем не остановился даже после того, как повел в счете. Молодец.